Такое вы видели когда-нибудь? А таке? А? Света сказала, что это колбаса муляж. То есть она сверху просто черная, а внутри сказала, что вот как обычная колбаса. Название прикольное. Бусидо. Кто знает, о чем я, тот знает. Глобина. В АТБ покупалась. И заодно будем пробовать. И заодно ножи с Алиэкспресс. Те, что я купил недавно. Недорогие, не а не бюджетные. Испытаем. Раз нож. Два нож. Такой вот туристический, прикольный. Так, Света уже начала, я не успеваю. Хотел подсъемку сделать, но это ж... Вы поняли о чем я. И вот такой вот. Зачем подсъем? Так Не успеваю. Ну, не успеваешь, но видите, так. как все быстро происходит. Смотри. Очень все быстро. Смотри, говорит... А нож проверяем же. Острый, хорошая заточка. Наверное, це же целлофан. Ну, бывает плохой нож на целлофане ну, ну, да. останавливается. Вот я не А, так это колбаса. Все-таки c колбаса? Да, черный. Капец. Да, я думала, что она... то просто сверху пленка. Кровянка. Пленка. Так, что с ножом? с Другой нож бери. Так мощно. Ну, тем, конечно, рубать уже кисткианы. А, подожди, вот эти штуки. Эти можно прям брать сюда, как раз. Подни, ну тут под подожди, не чуди. Это смотри. Не для Ого. этого. Вот так mm -hmm. надо нарезать им. А именно можно измельчать на, на салаты, на разные. Так, не успел я. Ну, короче, колбаса открытая. Вот такая вот, смотрите. Ну, чё, кстати. Кровянка. А ну сейчас. Машка. Машка. А экшел критика буда есть, значит, нормально. Ого! Этой кошке 20 лет. Она, да, глуха, она... она глухая. Она... Вторая кошка внизу. Все подрядно есть. Ксюшка у нас. Кошка Оксана, чтобы вы знали. Бери ее на руки. Да что ж. Ну А, ну так кошка, так конечно, я думаю, что. Таня, она уже в шоке. Ксюшка, она не будет. Этот... Схватили кого-нибудь. Из вас так схватили, как да. света кошку схватила. Та она обиделась и уже надолго причем. Кто ж так берет? Давай, Машка не обиделась. Ты ее хрен обидишь. 20 лет. Ого. Ну она не всю колбасу так есть. Нормально Вони... идет, да? да. Ну, это великая ей. Она у нас уже старенькая. Ого. И прям зубами так клоться. Короче, можно, я так понял. Ксюшка, ксюшка. Колбаса Что бусидо. Ксюшка. Из чего сделана, непонятно. Не я обижайся, обиделась. На службе я. у матусь колбаса называется. Да. Ну, прикольно детям, наверное, было бы. Ну, если меня заинтересовало, Дай, то д... детей тем более заинтересует. Да, она там. Ксюшка, иди, схватила Кс -кс -кс. так ее за ухо. Да вообще... не за ухо, не хватало ей. Так, пробуем я. Ну что? <laughs> Машка душа нормальная колбаса. Не Ксюшка знаю, на ест? что похоже, но ест, конечно. И так Сюшка ест, но ну, просто, я же говорю, если бы она меня даже так схватила, я плакал бы здесь и никакую колбасу не хотел есть. Если коты не, не, нравится колбаса, ну не будет есть, ты хоть гладче. их. Угу. Ну что, бугу. Ну ест вот колбасу. Ну знаешь, хорошая. Кошка. Только уже и мне не дается, потому что думает, что... Потому что они всю колбасу они Я что ее аккуратно беру. Сейчас я корм вот этот дешевый попробую. Я что беру кошку ну, в смысле, аккуратно. Котам дать. Да не буду у нас рук есть ты, Ксюшка. Это ж Ксюшка. С пола только ест. Приученная, культурная. За столом она не лесма. Я это пробовать не буду. Пахнет рыбой. А вроде ж ну, не Ну, не хотел пробовать это. Да, это катан. А, это катан. Бо, же просто тоже я думал, это ты себе едят, и мне да? миску поставила насыпать. Ну, мы совсем тема другая. Ну, блин, она все подряд. Я же хотел, чтобы они попробовали еще другое. Она дай катан Сейчас ну, пожрут это, не это и не будут пробовать. Будут. В ухо я такое не ем. Напишите, кто ест. Я. Кроме нее, кто-то еще ест вот это. Акция там. Открывай в ухо. Или ты уже собралась ремонт делать? В АТБ зашли просто. Вуха хорошая, я всегда их беру. 40 гривен. Акция. Ну, просто я считаю, это за отходы. Лучше сожрать. Сам ты отходы. Лучше вот этих отходов сожрать. Mm -hmm. Ну, это, кстати, тоже отходы. Кто не знает, из мяса это не делается. Это делается из отхода все. Мясо не продается, продается ну, в живую, а все, что мясное, оно не из мяса делает. Течет вода. Нет, там совсем трошки. Как оно называется? Вот Рулет курячий. Ну, колось брала, нормально? Другим Местный ножом нож. пробуй. Мы заодно проводим испытание ножей. Какой лучше? Этот, наверное, лучше всех режет именно. Ой, как кухонный. Хорошо. И тот, и тот хорошо. Да. Ну, этот лезвие толстое у него. Да. Он, он ну, он реже. Ну, ну режет да. все равно. Реже. Вот такое. Тоже. Ну, не мокрая, вода не течет. Это хороший рулет. Сколько думаем. оно стоит? Ну, это не по это не по акции. Все, что по акции, я там все рулет делаю. Рулет по акции По акции рулет. Вин дешевший был. Я не найду, сейчас я так швидко не побачу. Но вин был по акции. На, хочешь посмотреть? Я не увижу. Бургер куриный. 35. Что-то там с копейками. Я просто запомнила. Этим. А рулет не запомнила. Сыр внутри его греть надо вообще-то на микроволновке. Арома так зависит. Сейчас я нож испытаю. Все, рулет. Смотрите, ух ты, е-мое, он, он как в масло заходит. Рулет 114 гривен. Смотрите, он как в масло заходит. Хоть это и целлофан, но просто. Раз прокалывают вообще без всяких усилий. 114 гривен за упаковку Реально ножи классные. 114 гривен вот это, вот это. отходы. А то, что это 35 чем-то. На ножи я ссылки оставляю. С алиэкспресс две недели они у вас. Красавцы просто ножи. Не знаю, сколько будут служить, но главное, у нас проблема какая с ножами. Вроде бы купил новые ножи, все через два дня берешь его, а у него кончик ну, или, или сломан, или дня. загнут. И именно у всех. И я не знаю, что они с ними делают. Но не признаются. А я скажу. Раз и, крю и крючок, или вообще сломанный кончик. Консервы открываю. Кто? Я. Ты что вообще уже? Я думал, вы в пол его кидаете или что? Ну нет, тот что надломленный, то я не знаю. Если открывачки нету, как вы думаете? Вот посоветуйте, что нужно сделать? Открывачку купить. Просто купить, все элементарно. Что же это такое? Опять. Что нужно сделать? Ну, а как же угадать хорош? Вот этот красавец, я думаю, конец загнуть тяжело будет. Но если не вздумай металл ими резать больше, не вздумай. Я же думаю, ножи, у нас ножи и гора просто. Если вы думаете, что это первые наши ножи в жизни, то нет, это не первые ножи. У нас гора ножей, но просто она металл ими режет. Есть же ножницы по металлу в гараже. Хорошо. Ой, спасибо. хорошо хоть на видео вот узнается. Видите, про... раскрываются многие тайны. Так, вот сыр вылезает. Вылезает. И котлета внутри. Смотрим, что внутри. Намазано что-то кетчуксом. Кетчуксом. Куриная котлета и кусочек сыра приклеился. Несу микроволновку. Света вам сейчас показывает. Не знаю, рассказывает или нет. Сир. Я ушел. Сыр тоже с взяла. Это, наверное, Польські. Я взагалі польські беру інші, але тут знижка була, і я взяла цей сир спробувати. А то ми беремо такі жовтою упаковочки п'ятьдесят дев'ять з чим-то там. Ну, грубо говоря, 60 гривень. Упаковка і стільки тут, мабуть, грам сто п'ятдесят, а сто тридцять пять Польський сир? Ну, я, мабуть, польський. Да. Да, польський. Угу, ось хороший. Ну, это одни из нормальных сыров. Ну, это желтая упаковка, как ее называется. Смачнейшая. И цена же доступная. Ну, тоже хороший. Нарезка именно сырная такая. Так, его цена что-то там біля восьми... 79, что шо гривен? Что-то там биле 80. А так 59. Сэкономила. Сыр растаял. Потек немножко вытекает. На минуту поставил кошмар прямо такой свежайший стал но секрет же многие все знают хлеб засушенный ставишь в микроволновку Шо ставишь рядом водичку и он и он получается идеально свежий и даже нож пока реже но ну, уже сказала пока значит все ему скоро оплык этому ножу ничего я их это буду отдельно куда-то ложить Можешь заховать себе под Захавая подушку. Под подушку себе. Они с ножнами идут, ножи. Да, там есть упаковочки. То я буду да. их на... С ножнами буду носить на поясе все Царома ножи. Ты, Рома, любил такие булки всякие? там да, не люблю я такие булки. Если я еду в дороге голодный, я могу съесть. Что значит, люблю всякие булки. Я, например, сосиски Для видео купил по акции. Акция ж на него там. И, кстати, нету их. Вот это один, еще два лежали. То есть стоит людям... Желтую вот эту акционную цену поставить. Хоть даже и будете. И все, если люди просто такие, что вот акція. У нас бабушка, вот может акція надо, не надо, а ж дешевле. Да, вот такий сыр я взяла. Я ж кажу, я взагалі інший беру. Але акція взяла такий. Я ще масло взяла по акції: 83 гривні два штуки. Такі, таке. І те, і те там щось то 83. Вкусная химия. Взяла себе. Собі... Угу. Вкусняки. Такие цукерки. Кульки. Называется кульки. Как а, там собі? еще и грибы или что-то. Угу. Что-то выпало. Угу. Вкусный. Пока горячий, то вкусный. Надо его горячим есть. ну а потом все. Колбаса из детства, видите, 3,80. Я взяла, захотела. По 2,80 пишите, или по 3,20. Папа мой был бы, то сказал бы вам. Это Таша по 2,20. А что это? Это я взяла. Я взагалі дуже люблю тараканов э, травить. Э, вот, Рафаэлки. Шарик. А, я думала, Але это зараз для... Рафаэлу дуже-дуже дорого стоит. Там то, что всегда брали. Для тараканов шарики думал. Ні, я гляну, сейчас 200 а, огур, с чем-то. А огурцы гривень. выпали. Огурцы здесь еще. М -м -м. А, а у думаю... Си получается. Сейчас я попробую. 94 упаковка, але по акции там что-то 59, по-моему. Чи ну, 56 чи 59 і такое. Думаю, что так вкусно. Я просто не, не ховал сегодня, извините. М -м, вкуснятина. Кстати, нормально. Может попробовать качачого корма? Рома! То тебе оставляют. Mm. Ухо попробую первый раз. Ну это хрящи обычные. Ну, зачем им есть, их есть, я не понимаю. Смокота. Ну зачем есть хрящи, когда можно съесть ну, так называемый кусок мяса? Ну, так называемый, но все равно. Ну, как мне подобается, мне смачно. А где сыр вы не видели? Все. А, ну. Ты шо? Попробовать хочу. Mm. Ну, да нормально, все у нас вкусно. Колбасу можно брать. А чья Глобина, Глобина, не знаю, что она. Глобина, что она? Если будете смотреть с Глобина, кто там на заводе работает, оставляйте комментарии. Я вам скажу, что ваш маркетинговый ход получился. Получился вот так. Руби черная, ну а я бы не брала. Я желтую сделайте, ярко, оранжевую. Я прошел я бы, не... бы мимо. А я бы не брала. Название. За название лайк. Мужики оценят. И черный цвет. Потому что это краситель, Ну, краситель, конечно. А что ж ты думала? Ну, это что это кровянка? А что тут не вредно? Напишите, что здесь не вредно. Пушки, вот что мы едим? что, что же туда насыпали, да какой-то там только специи и все? Mm -hmm. Зварили, специи насыпали, и тебе готовые ушки. Кому специи, что мне тут специи, и тут, и тут, и везде специи. Тут без специй бы не ела бы, их, бо они были бы как мыло. Ела. Когда свиню раньше зарезала, иди ты все в ухо ели. Напишите, вы ели, че не хвосты и в ухо. Свиня в, в ухо обгладывали в селе, бо, но она села, я вроде такого здесь не делал, Представляете, а вы говорите. Страшно? Бойся. Короче, на сегодня все ставьте лайки, подписывайтесь на канал обязательно, пишите комментарии свой. Ножи видели вы? Вообще суперово. Китайцы не перестают удивлять. Ссылки оставляю. На колбасу ссылку не оставляю. Но, Глобина, спасибо за контент. Так бы и нечего снимать было, так черная колбаса пришлось снять. Всем удачи, до следующих видео. Приятного аппетита. Подписывайтесь на канал. Всем пока.